Так, у вас сейчас проходит хакатон. Ага. Сколько всего участников и из каких регионов приехал? Принимает участие 4 региона. Это Забайкальский край, Амурская область, Бурятия и Якутия. Всего 8 команд. В командах разное количество участников. 29 человек. В какой-то команде 2 участника, в 3-4. Ага. Чтобы попасть на финальный хакатон, ребята прошли отборочные этапы у себя в регионах. Допустим, у нас в Якутии принимали участие 25 команд. Из них было отобрано лучшие 3 команды, которые представляют Якутию на хакатоне. Ага, то есть, получается, остальные 5 команд из других регионов? Всего 8 команд, да. А остальные 5 команд – это другие регионы. Угу. Вот. И основное содержание хакатона, как сказала Лида, это создание онлайн-образовательных продуктов. Да. Ага. Вот. И кто у вас выступает спикерами? У нас всего 8 спикеров. Спикеры федерального уровня, а также международного уровня. Ага. То есть они все онлайн проводят тоже, да, занятия? У нас 1 спикер здесь очно проводит свои лекции, остальные 7 спикеров через Zoom онлайн проводят. Ага. И, как сказали, они, слушатели, то есть участники хакатона должны подготовить уже образовательную программу и должны ее презентовать уже завтра. Да, то есть в течение 3 дней они работают. Первый день они работают над структурой всего курса. Вот сегодня 2-й день они работают над структурой урока. Должны еще снять пробный урок 1 и показать экспертной комиссии. А завтра они уже будут готовить сценарий продвижения своего продукта. Ага. И тогда, получается, у вас занятия хакатоне идут со скольки до скольки? Они работают с утра с 9 часов до 7 вечера, 3 дня. 3 дня, да. Интенсивная работа интенсив. И обучение. Работа и обучение, интенсив. История даже здесь, даже в организации исправительной работы СПО, вы все равно это можете использовать, например. Хотя тут у нас, видите, работа на вебинаре, много YouTube, не про YouTube. Тут, наверное, больше про отношения, про то, как взаимодействовать. Итак, история. Вообще есть структура истории. Вот посмотрите сейчас на слайд, это персонажи разных сакций, Фродо, Бэггинс, Властелин колец, Наруто из аниме Наруто. У них есть кое-что общее. Это полностью одинаковая история. Полностью одинаковая история. Почему я так говорю? Да все просто. Потому что если мы посмотрим на историю этих персонажей, Алёша Попович, Золушка, Бэтмен, Илья Муромец, вся их история предыдущих персонажей построены по одной и той же структуре. Это называется структура мономифа.